Сегодняшняя тема. С претензиями к рекламе препарата растительного происхождения Бронхикум, распространявшийся в сентябре и октябре 2014 года в эфире нескольких российских телеканалов, в ФАС России обратилась ЗАО «Сандос». После рассмотрения обращения комиссия ведомства признала ее ненадлежащей. Как сообщается на сайте ФАС, утверждение в видеороликах «Бронхикум помогает быстрее даже при сильном кашле». Доказано клинически, и Брохкум в 2 раза быстрее даже при сильном кашле. Доказано клинически, основанные на сравнении с плацебо, веществом без явных лечебных свойств, пустышкой прим. Автора некорректны и недостоверны. Эти утверждения создают несоответствующие действительности представления о преимуществах препарата Бронхикум перед другими лекарствами, ссылаясь на факт проведения исследований, обязательных для государственной регистрации, искажают смысл рекламы и вводят потребителя в заблуждение относительно терапевтической ценности этого лекарственного препарата. Будь здоров и подписывайся на наш канал.